А поезд-то надо на бок. Конечно. Тут, если бы что-то много поездков было, вот это вон туда походить, вон туда-то выдали, чтобы тебе еще вот тут были. Yeah.
наганом на боку садила, говорила седому коряку, садила, говорила седому казаку. Прощай, казачка мать, я еду за свободу, за землю воевать, я еду за свободу, за землю воевать. Ну а сама ты хоть помнишь? Тетя, спой от меня. Я совсем не знаю, я всего только знаю два раза. А что делать? Ну начни с два раза. Головейка маленький, ох, да сам король, хороший бравенький. Да. А второй раз как? Сам король бравенький. Хороший бравенький. Да не бойка, не обоймый соловейка, да не обой рано поутру, да не тоску. Не давай тоску на золото, да сердце чушку мое, на сердце мое. Увидала, что верхом еду, хотела уж это начинать песню, они куда-то девались. За телегой поехали. За телегой поехали. Родимая молодушенька, с законным браком. Она не слышит. А, ну как она будет слышать? Подзатыльник надетый, хоть не тичка, один кокошенький, то молодуха. Ох. Надо петь из пути, да до переда, надо петь, раз уж молодуха обрученная. Мила. Молодуха, никого не слушаешь. Да. Вот. Из кутида до переду, теперь вам будем петь. Тетя Евдокия, ты, значит, нам нужна будешь? Нужна я сейчас, вот она, возьмите. Сейчас нет, сейчас ты нам будешь не нужна. Ты, Дусь, послушай. Сейчас пойдешь к тебе. А где Евдокия-то наша? Нету их. А что? Вот хозяйка, надо вам что, возьмите. Понятно. Значит, слушай, ты будь где-то здесь, через два часа ты только нужна будешь, ладно? Хорошо, что не будет ухажера, а как придет, так я буду как, я больше так понарядилась. Вот мы тебя это самое все заснимем, все обязательно поговоришь. Ладно, понятно. Сарафан надень. Через два часа. Нарядись как следует. Ну, у тебя тут удущий сарафан наденешь. У меня свои сарафаны есть, свои рукава есть. Все, а вы что, без становиницы, без тонушек? Какие вы это? Я иду, а мне навстречу ряд зеленых елочек. Тебе брали, а ты верил, дорогой миленочек. Дорогой миленочек, у нас с тобой ребеночек. За твою улыбку сижу, качаю зыбочку. Пожалуйста. Ваша музыка.
был природный пахарь. Забрали, я не долго, да была сестру родную плен забрали. Вот так надо. Больше не знаю, куда.